меня зовут Павел Трейз. Я у клевых ребят взял в компании Zippo вот такой вот супер бластер, экструдер, который варит пластиком, чтобы заплавить и сделать фигуру для лебедки. Лебедка — устройство, с помощью которого катаются на вейкборде, и поставить эту фигуру на воду. Ребята очень сильно помогли, фигура получилась очень крутая. Приезжайте во флэт-парк и катайтесь с удовольствием. Ну, ты можешь адрес аквапарка сказать? Адрес Песчаный карьер, Радужная форель. Город Челябинск. Город Челябинск.